One is for power. Так, после того, как я заканчиваю ремонт трансформатора, провожу тест, значит, всех систем. Сейчас будем проводить тест. Ну, это уже который раз провожу. Включаем сначала на обычном режиме. Все, провели тест. Сейчас выключу свет, будет виднее еще раз. Все, теперь музыкальный режим включаем. Только я буду делать это за кадром, так как глючит. Ну, сейчас покажу. Видите, заглючил. Так, все.
Так, температура 22,4. Ну, она как бы стабильна, то есть, когда все правильно отрегулировано, температура у нас не возрастает. Все работает как часы. Так что считаю, ремонт закончен успешно, все великолепно работает. Аниматорам Ивано-Франковска большой привет. И отправляем сегодня-завтра. Пришел на ремонт трансформатор, который я делал год или полтора назад, уже не помню. Я скину в конце видео ссылочку на то, как я его делал. Да, он тут претерпел такие издевательства, видать, его роняли, буцали. Ну, не специально, я уверен, падал, наверное. Эти подбивались уголки, но это все это я восстановлю. Значит, звонил мне человечек с Ивано-Франковска, аниматор, занимается шоу там, и спрашивал, можно ли подключить генератор. Я не знаю, ребята, как он будет работать, я не подключал, не проверял, не тестировал. Ну и, видать, после теста на генераторе все это дело накрылось медным тазом. Потому что, да, ребятки, эта система, она с частотами 176-184 кГц, как видите, да, повышенные частоты для генератора пойдут, конечно же, но опять же, генератор генератору рознь. Есть такие генераторы, которые там непонятно что выдают, и все зависит от регулировки выходного напряжения, выходных параметров, насколько они точные. То есть, чем круче генератор, конечно, тем будет точнее работать система эта. Потому что некоторые генераторы, то есть большинство генераторов, они тупо выдают там какое-то напряжение, там 300, там 200, 300. Ну и вот эта регулировка, она очень сильно влияет на преобразователи высокой частоты. Это преобразователь высокой частоты. И им надо напряжение, чтобы не скакало, а должно стабильно на генераторе. То есть, как проверить, я не знаю такие генераторы. Не сталкивался, сразу скажу честно. Поэтому надо, чтобы генератор был как можно точнее с выходными параметрами. То есть они регулировались, держались стабильно при любых нагрузках на выходе. Так что буду делать, ремонтировать. О ремонте сделаю видео. Ну, то есть отремонтирую, включу его, сейчас я просто показываю. Тут он в пыли весь, все это я почищу. Проработал он хорошо. Ну, по генераторам тут надо, как говорится, пробовать.